соседней республики, в Северной Осетии, во Владикавказе, играл там также за профессиональную команду, преподавал в университете. И в Осетии, в принципе, все переживали. Ну, большинство за именно Чеченскую республику. Что здесь происходило? Очень много было заинтересованных в стабилизации Чеченской республики, чтобы она опять пришла в нормальный образ, в мирный образ. С приходом Рамзана, в принципе, и отца его, Ахмад Хаджи, конечно, это был большой скачок, и также в кратчайшие сроки республика превратилась в процветающую республику. Поступило предложение от руководства республики создать волейбольную команду. И в 2007 году я приехал на стадион Демирханова, встретился с руководителями, и было принято решение создавать команду. В принципе, все время, которое здесь проходили боевые действия, была надежда на то, что все урегулируется. И волейбол в республике опять возобновится. Все, в принципе, понимали, что война не нужна. И все устали от этого, от какого-то беспредела, насилия. Спорт, в принципе, помог бы, как и культура, как и другое развитие в этой сфере, заменить вот эти вот все пагубные дела и помогать восстанавливать республику за счет спорта, за счет культуры. Впоследствии команда создалась. Клуб создался, началась инфраструктура внутренняя, начался подбор детей, ребят, которые тоже тренировались, которые выполняли все приходи, в принципе, тренировочного процесса, сильнейшие нагрузки. Сложно было. Все работали, все, закатив рукава, как говорится, хотели создать команду. И она, в принципе, создалась. Она выступала в короткий срок, вышла с самых низших, со второй лиги, в первую лигу, высшую лигу Б, высшую лигу А и впоследствии в Суперлигу. В принципе, все удалось за малым. Здесь были люди, которые были заинтересованы также. Это, во-первых, был сам глава республики на тот момент и, в принципе, сподвижники. Многим видам спорта в республике уделяется достаточно внимания, и они поднимают дух, поднимают развитие для простых граждан, чтобы те могли после работы прийти и посмотреть. Проходит очень много соревнований в республике, и это большой плюс. Это, в принципе, по спорту, по культуре показывает свое развитие сама республика. Взять любые страны в мире, чем лучше и выше спорт, тем сильнее эта страна развита. Так и, в принципе, здесь спорт развивается, соответственно, и республика развивается во всех сферах. За счет ног
выдаем. Прежде всего, наверное, эго. Прежде всего. Второе, чтобы волейбол на мировом уровне тоже узнали, что есть в Чеченской Республике, есть приличный волейбол, приличная школа волейбола. Потому что в советское время это одна из родоначальников волейбола в Советском Союзе. И «Автомобилист», и «Спартак», они играли в классе А Советского Союза. Постоянно боролись за выход в класс А, выходила в класс Б, и, высшую лигу, первую лигу. Она была постоянно на слуху, постоянно. Из этой команды очень много играло сборников советских, таких как Кондра, там, можно перечислять много, Иванов. И это была немаленькая, так сказать, часть в копилку советского спорта, который давала Чеченская Республика. Для любого кавказского человека горы — это все. Прежде всего горы. Поэтому этим можно наслаждаться, можно выезжать на природу, смотреть на сторожевые башни. Интересно ходить, наблюдать все это. Это успокаивает. Очень нравится, что здесь культура процветает. Идут традиции предков. Это все чтится, это все уважение, это культура, дисциплина. Очень комфортно. Чувствую себя своим. В любой дом я вхож, большинство которых я людей знаю, меня везде приглашают, уважают. И не было такого случая, чтобы, в принципе, я малоконфликтный, но могу постоять за себя. Здесь пока эксцессов не было. Будущее лично у меня вырасти детей достойных. А второе, конечно, это чтобы команда Чеченской Республики играла в Еврокубках. Это вполне возможно, это со временем все нормализуется, конечно, и будет намного проще. А чисто морально, психологически здесь люди, большая часть, они приезжие, но они также заинтересованы, как и в своем потенциале, так и в потенциале команды, чтобы она развивалась, чтобы показала какие-то результаты, потому что любой спортсмен, выступающий за определенные клубы, они идут на результат, как свой, так и командный. У нас все равны, нету никаких националистических ноток близко, потому что здесь в основном все россияне, и они все делают одно дело. Все за единство, за дружбу. Thank you.